Дома стали большими, а семьи – маленькими. Медицина шагнула далеко вперед, но здоровье уходит все быстрее. Мы покорили космос, но забыли, как по-настоящему общаться с соседями. Имущество стало больше, а вот покоя меньше. Мы стали умнее, но куда-то исчезла мудрость. Знания растут, а духовные ценности с каждым днем уменьшаются. Друзей в списках стало больше, но доверять уже почти некому. Часы теперь самые разные, но времени на себя и близких не хватает. Раньше дома строили из глины, а сердца были золотыми. Сегодня дома сверкают золотом, но сердца холодны, как камень.